коренной народ Южной Америки. Они жили на территориях Чили и Аргентины еще задолго до прихода конкистадоров. Их общая численность сегодня составляет около 1 человека, большая часть из которых живет в Чили. А вы знаете, что они были единственными индейцами в Южной Америке, которые никогда не сдались конкистадорам? Они вообще известны своей стойкостью и боевым мастерством, своей способностью адаптироваться к любым, к самым экстремально тяжелым условиям. Мапуче успешно противостояли испанским завоевателям на протяжении нескольких веков, защищали свои земли и независимость. И они никогда не сдаются. Вот это их отличительная черта. Они до сих пор не признают чилийское государство, отрицают конституции, законы и считают чилийцев захватчиками своей земли. Этому конфликту уже несколько сотен лет, и он никогда не прекращался. Собственно, мапуче протестуют против захвата и колонизации своих земель. В 20-21 веках движение за права мапуче стало более организованным. Представители мапуче уже требовали признания их суверенитета, восстановления утраченных земель, защиты своих культурных и экономических прав, ну и так далее. В общем, они сегодня очень активно выступают против эксплуатации их территорий для промышленных проектов, там, против строительства гидроэлектростанций на их землях, против лесозаготовок, там, добычи полезных ископаемых, которые, во-первых, наносят ущерб окружающей среде, ну и их как бы традиционным формам жизни. Вот такой конфликт, и он не имеет до сегодняшнего момента никакого решения. Многие лидеры мапуче утверждают, что государство Чили не признает их право на самоуправление и вообще игнорирует полностью их культурные и политические требования. Мапуче очень часто выходят на протесты со своими флагами, настаивают на своих правах, но пока это все безрезультатно. Самые экстремально настроенные группы среди них устраивают теракты, поджигают дома, участки, доходят до убийств, нападают на местных жителей, на полицейских. Ну и складывается негативный имидж также. Почему государство не может с ними договориться? Во-первых, у коммун мапуче нет централизованного руководства. Ну, то есть говорят власти, а с кем договариваться? Здесь одна коммуна, здесь другая, они между собой никак не общаются. Ну, вот договариваться, по сути, с кем садиться за стол переговоров? Не с кем. Сами мапуче жалуются на дискриминацию, говорят, что местные жители, чилийцы, к ним плохо относятся. Но в Чили вообще высокий уровень классизма, и здесь в обществе самые разные виды дискриминации, там, начиная от цвета кожи до уровня доходов, до района, в котором ты живешь, до фамилии, которая у тебя, ну и так далее. То есть и поэтому власти Чили иногда используют термин террористы для описания активистов мапуче, которые участвуют в радикальных формах протеста. И это способствует, конечно, такому негативному формированию негативного имиджа среди населения. То есть они считают, что мапуче, это террористы, но это неправильно, это просто отдельная группа. Население ведет себя как террористы, но это далеко не все мапуче. Ну и СМИ также используют этот ярлык террористы, чтобы оправдать жестокие меры против мапуче, включая аресты, подавление протестов, заключение в тюрьму, ну и так далее. То есть СМИ раздувают этот конфликт, так, как им выгодно. И это еще больше усиливает восприятие мапуче в обществе как агрессивную группу. Такие негативные сюжеты формируют такое одностороннее мнение у широкой аудитории. Обыватели, они считают мапуче террористами. Более продвинутые интересуются их культурой, фольклором и так далее. То есть в Чили такие существуют самые разные мнения относительно мапуче, хотя по сути это их корни. То есть одни проявляют уважение, интерес к их культуре и традициям, другие могут испытывать предвзятость, отторжение, равнодушие. Я сама это очень много раз наблюдала. В основном мапуче живут в лесах или бедных сельских районах. И их самый главный конфликт сегодня — они пытаются сохранить свою самобытность и аутентичность. А с другой стороны, цивилизация наступает со всех сторон.
Поэтому, когда я была у них в гостях, то я видела такую картину, допустим, сельский дом, там все очень просто. Мапучи всегда окружены животными, вокруг них кошки, собаки, куры, другие домашние животные. У них с ними полная гармония и взаимопонимание. Ну и вообще их религия основана на почитании духов предков и природы, животных. Они вот это обожают и боготворят. И поэтому они находятся в очень тесной связи с природой, с животными. Очень уважают ее и считают ее священной. То есть для них вот земля, природа – это самое главное. Они даже верят, что такие природные явления, как гром, молнии, землетрясения, все связаны с действиями духов и предков. Так вот, в этом простом деревянном домике там куры ходили по полу прямо в доме. Пол, естественно, был земляным, ну, как я уже сказала, они очень любят землю. Вот. А на столе при этом лежали айфоны и айпады последних моделей. Ну, вот такие вот контрасты можно вот у них в жизни подмечать. И я была знакома с одним из их лидеров, Кристиной. И вот когда она начала говорить, а это была такая сельская сходка, мы сидели вокруг костра, пили их чай, и она начала говорить на безупречном, на таком прекрасном кастельяно, ну, на испанском, да, классическом, которого я не слышала в Сантьяго нигде, включая президентский дворец и так далее. Такой чистой, красивой речи не услышишь ни одного чилийца. Ну, как известно, чилийцы злоупотребляют сленгом, глотают окончания, сокращают слова и так далее. Так вот, у меня было впечатление, что она говорит речь вон. Потом я уже с ней разговорилась, узнала, что она действительно получала образование в США. Ну, и вот это чувствуется. Это чувствовалось по тому, как она говорила. То есть у них такие случаи тоже бывают. Вообще, по характеру мапучи очень замкнутые, подружиться с ними очень сложно. Ну, не то чтобы невозможно, как бы нет, да, ничего невозможного, но войти к ним в дом, войти к ним в доверие, но на это нужно очень много усилий. То есть вы можете приехать к ним, подойти к ним, но они будут смотреть сквозь вас. У них свои культурные коды, и нужно их знать. Они не похожи на наши. Еще они просто не выносят фотографироваться, вообще, когда их фотографируют, там видеокамеры и так далее. Они, кстати, ненавидят социальные сети, считают, что это разрушает их души. Ну, может быть, кстати, да, в чем-то они правы. Но их молодежь, которая живет в больших городах, уже все больше и больше ассимилируется. Они есть и в социальных сетях, даже на сайтах знакомствах, в Тиндерах, в Инстаграмах, ну просто везде. Мой знакомый фотограф Луис Серхио, например, ездил к ним в отдаленные районы, работал у них бесплатно, чтобы они разрешили пожить у них, и он смог сделать шикарную фотовыставку, потом большую в Музее искусств Bellas Artes Сантьяго. На это у него ушло 5 или 7 лет, вот чтобы войти к ним в доверие, чтобы можно было их сфотографировать. Ну не просто, да, щелк-щелк, как на iPhone. Он же делал их портреты, то есть они ему как бы позировали в каком-то смысле. Вот еще такая особенность, они говорят на своем языке мапудунгун, который очень отличается от испанского, от других европейских языков. Хотя он традиционно у них всегда был устным, но потом они ввели письменность. Вот этот язык, он постепенно исчезает. Их это очень беспокоит. Они изо всех сил пытаются сохранить свою культуру и язык. Организуют там школы, курсы, фестивали для молодежи. Ну, как они могут, да, ну, насколько у них хватает возможностей. Вот. В обычной жизни они занимаются скотоводством, сельским хозяйством, выращивают картофель, кукурузу, фасоль. Также они, кстати, делают очень хорошие лекарства из растений и косметику просто прекрасную. Ну, в последнее время они развивают экотуризм, культурный туризм, предлагая вот как бы все-таки познакомиться с их культурой. То есть они становятся более открытыми. Но это не везде и не все, это вот в отдельных районах. Ну и все-таки это как-то помогает больше, да, людям узнавать о них, потому что они настолько закрытые. Вот. Ну, также традиционно они там занимаются производством, продажей своих традиционных изделий, там текстиль, керамика, ювелирные изделия у них очень красивые. Ну и вот это как бы поддерживает их экономику, сохраняет их культуру. Как они выглядят, как они одеваются, да? Они носят традиционную свою одежду, там пончо, ну еще какие-то там традиционные рубашки там и так далее, но сочетают ее с современной. У женщин всегда очень много украшений из серебра или золота, или там под золото. Мужчины всегда, ну, часто носят шляпы. У них такие цвета их традиционные, это красный, синий, зеленый, желтый, которые символизируют там природу, в общем, имеют
глубокие значения. Несмотря на воздействие современной цивилизации и процессы все-таки ассимиляции, да, которым они не могут противостоять, но они все-таки до сегодняшнего момента как-то смогли сохранить множество своих древних традиций, у них очень богатый фольклор, и у них очень интересная концепция мира с загробной жизнью. Ну, основой общества у них большие семьи, общины, вот они живут, работают вместе. И они еще практикуют такую систему взаимопомощи. Она называется Марик Чуэн, где вот члены общества помогают друг другу там, ну, в воспитании детей, там, приготовлении еды и так далее. Ну и вот что касается, да, и главных проблем, то, что они сталкиваются с давлением со стороны государственной политики, которая хочет их ассимилировать. Не, ну, как бы она не думает о том, чтобы сохранить их аутентичность.